Звук включается, выключается. Так, подсветка кирпичной кладки включается. Вот мы видим, и выключается. Также есть обогрев. Вот она кнопочка. И пламя убавляем. И пламя прибавляем. Также есть ручное управление. Расположено оно вот здесь. Ну, так как есть пульт, не думаю, что руками переключать будем. Вот такой вот камин, перекрашенный в серо-синий цвет. Камин Даллас перекрашен в серо-синий цвет. Заказчик попросил сделать цвет МДФ серо-синим. Так, по поводу функций данного электрического камина у нас звук